Агни Барто, как Вовке ветер помог. Листья, листья, листопад, не расчистит школьный сад. Листья, листья на пути, на площадке листья. И площадку размести, вышли футболисты. Только листья разметешь, только станет чисто. Вновь летят, как желтый дождь, листья, листья, листья. Ветер листьями шурша провожает лето. Вовка, добрая душа, громко крикнул ветру. Ты зачем ребят подвел? Как теперь играть в футбол? Ты бы сам листву подмел. Только Вовка попросил, ветер дунул, что из сил, смел листву с площадки. Все теперь в порядке. Почему Вовка рассердился? Андрюша вот хитряга, без хитрости ни шага. Он мяч бросал на крышу однажды поутру. Кричат ему: ты слышишь? Кончай эту игру. А он хитрит: не слышу, и снова мяч на крышу. Он кошке дал подножку, толкнул ее украдкой, сказал, что он учит кошку быть кошкой-акробаткой. Он в саже весь и в копоте хитрит: вы мне похлопайте, я выхожу на вывозы, я клоун в телевизоре. Андрюша вот хитряга, без хитрости ни шага. Я спать на травку лягу, кровать нехороша. Рассердился на хитрягу Вовка, добрая душа. Прибежали все соседки, говорят: вот случай редкий. Вовка машет кулаком. Что случилось с добряком? Взял он за плечи Андрюшу и давай трясти, как грушу. Нужно эти хитрости из Андрюши вытрясти.